но все равно слушает. Неважно, где вы это слышите, на средних, на тройке или на пионерке. Всем привет. Наш адрес — бухта свободных волн, улица между небом и землей, дом радио. Наилучших пожеланий последним романтикам эфира, и пусть ваши позывные еще долго звучат, и их далеко слышат. Пиратское радио в эфире. Если вы это слышите, значит мы существуем. И это музыкальная программа для вас, потому что нет никакой другой радиостанции, которая это делает. Сегодня наш эфир мы посвящаем шарманщикам. И если вас не смущает это слово, оставайтесь с нами на этой волне. Колхозное поле, колхозный амбар, и в клубе колхозном играет баян. Председатель, кому нужны, живем мы как будто во время войны. Колхозное поле быльем заросло, в колхозном амбаре зерно проросло, а в клубе скучает один баянин. Председатель, нужна эта жизнь. Россия вперед, выиграй, впереди. Останутся скоро в селе лишь старики. Зачем разорили деревни страны? Такого не знали во время войны. Давай, председатель, народ вперед, из песней хорошей работать пойдем. Посеем пшеницу, наполним амбар, придем баяницу, чтоб он не скучал. Давай, председатель, по-божески жить, как мать или сына, Россию любить. Давай, председатель, по-божески жить, как мать или сына, Россию любить. Россия берет в играй, и родники останутся скоро в селе лишь старики. Россия берет новый край, и родники останутся скоро в селе лишь старики. Знаете ли вы, что отрицательное отношение к радиопиратам разделяли как буржуазный Запад, так и советский агитпроп? В Мурзиловке для радиолюбителей или радиогубителей в журнале «Радио» даже была оттиснута редакционная статья про это явление. Пропагандоны не могли пройти мимо тем мира чистогана и низкопробной музыки, и довольно злобно поехидничали по поводу утопления одного из судов радио «Каравайн». Конечно, ведь в стране Советов не могло быть такого гнилого явления, но было другое. Тогда было придумано специальное название — радиоубегатель, что подчеркивало бесстремность и одновременно общественную опасность этих деятелей. Кстати, если и сейчас на любительских диапазонах можно услышать старые записи с бобинного магнитофона или кассетного, впрочем, неважно. Современная молодежь будет долго искать, куда в таком аппарате флешка вставляется.